Джилити провели в Черкасах. Это вид кинологического спорта, где в команде выступают двое – хозяин и собака. В паре проходят сложные трассы. Секретами успешной подготовки участники делились с корреспондентами сегодня. Четвероногие участники должны на скорость преодолеть трассы с препятствиями, при этом не зацепить барьеры. А вот владельцев собак оценивают зрители за артистичность подачи команд. быстрые эмоциональные. Любимчиками зрителей Наталья из Харькова и ее двухлетний бордер колли Рой стали уже с первого забега. Пятикратный чемпион Украины и в этот раз успешно прошел трассу. Секрет победы – грамотно отданные команды. Трррр, называется пройти между палками, змейкой. Аут вот называется обойди барьер и прыгни на меня. А ле-ле-ле-ле-ле-ле? Ле-ле-ле – это влево. Вперёд, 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 как, как, вот, вот, вот. как слова действуют на практике, демонстрирует бритонский паньоль Норд. В спорт пса отдали, чтобы исправить капризный характер, рассказывает тренер. Хозяин пришел с той проблемой, что собака плохо управляемая, невозможно спастись в поводках, то занимается он два года. Ездил в этом году первый раз на детский чемпионат мира юниоров. Качели, барьеры, мостики и туннели, трассы покорились не всем участникам, говорят организаторы. Но признают, главное не победа, а азарт. Он проводится для того, чтобы господары собак могли заняться той справой, которую они хотели, разважать свою собаку и дрессировать ее по-другому. От миниатюрных шпицев и до огромных овчарок. Всего в чемпионате Украины в четырех ростовых категориях участвовали почти 100 собак со всей Украины. Кто победил, судьи огласят позже. Ищеркас Черкас Евгений Педлисевич или Педлисевич сегодня – канал Украина. На сегодня все. Больше новостей на нашем сайте сегодня.ua. А завтра в 7 вечера не пропустите события недели с Олегом Панютой. Всего доброго и до встречи.